Любишь ли ты петь, как люблю я? Я часто пою, когда моюсь, когда иду по дороге. Любишь петь? Ну да. Что напеваешь? Разные песни. Ну что последнее у тебя вот прям на уши село, вот говорят? Дискотека, авария, качели. Вот не слышал, ну-ка напой. Я точно ее не помню, не знаю слов. Это качели, вернись. Ты за меня держись, нет? Нет. На Крит там нет? Если есть борода, я скажу тебе да, не? Так себе. Лада, седан, баклажан. Любишь ли ты петь вообще в свободное время? Я вот люблю петь, когда у меня хорошее настроение. Да или плохое, я грустные песни пою. Любишь петь? Не очень, бывает редко. Вообще ничего не поешь? Редко. Ну, например, какие песни напеваешь? Никакие. А любишь ли ты петь, Настя? Люблю. Я тоже. Где ты любишь петь? В компании? Одна? Люблю петь с девочками из много мальчиков. Ну давай, девочка, я тебе не могу обеспечить, но вот я вот есть один мальчик. Какую песню мы с тобой сейчас поем? Песенка «Как хорошо рядом с мамой». Давай, пой. Вечереет и луна зашла, мама лампу на столе зажгла. Мы сидим в тишине, и читает мама мне. Мы сидим в тишине, и читает мама мне. Там еще продолжение есть, не так я буду петь, да, до вечера. До вечера, а уже вечер.